Жители Петербурга вывели город в лидеры по самоизоляции. Мы входим в топ-5, по-прежнему значительно обгоняем Москву и находимся в зеленой зоне. Добрый день. Но раз уж мы вот тут находимся все в таком режиме странном и непонятном, то позволю себе короткий комментарий, не связанный с образованием, а, скажем так, на злобу дня, впечатления, и даже, наверное, не столько для того, чтобы там как-то кто-то на это ссылался. Так, для себя скорее. Знаете, такой коротенький блок для себя. Хотя, скорее, все-таки реплика будет не про вирус, не про болезнь, не про самоизоляцию, а про то, какие события происходят, скажем так, за ширмой этого всего, на мой взгляд, чрезмерного даже информационного вала, который на нас навалился. Дело в том, что вот сейчас я наблюдаю, не знаю, мне так показалось, у меня такое возникло какая-то дежавю, буквально такое ощущение дежавю, что мы наблюдаем картинку ГКЧПшную такую, знаете, когда разделились власти, когда идет какая-то, явная перестановка, перетусовка, передислокация сил, и, скажем так, выделились сразу явным образом несколько группировок или групп влияния. Началось все с того, что на фоне пандемии появились сразу как минимум 3 оперативных штаба. Один из них — это Совет Безопасности, он, собственно, этими вопросами должен был бы заниматься, но он как-то вот в тени сейчас находится. И появились 2 оперативных штаба, один из них московский, да, и второй из них — это правительственный. Вот на фоне вот этой вот пандемии выявилась довольно интересная тенденция. Сейчас в основном наиболее активные граждане получают информацию не из телевизора, а из телеграм-каналов. И уже сформировались несколько пулов таких телеграм-каналов, которые друг на друга ссылаются. И, соответственно, происходит такая телеграм-война, ее даже назвали сейчас. То есть разные, опять-таки, не только властные лица, но и различные источники информации бьются за внимание публики. Очень интересно было наблюдать, когда вечером, позавчера, вдруг в одном из телеграм-каналов появилась информация о том, что в Московской области вводится комендантский час с 8 вечера до 8 утра. Следом за этим, буквально через 2 часа, появляется информация в другом телеграм-канале о том, что, соответственно, эта информация не является действительной. Следом за этим, кстати, появилась информация о том, что милиционеры сидят, уже дают показания, что, ничего нет, это все их личная инициатива. И уже на утро губернатор Московской области Воробьев сказал: ребята перетрудились, они в жестком режиме работают. И, безусловно, как-то вот перестарались, да, как-то перебдели, надо было так помягче. В общем, очень странная история. И явно, что вот мы видим с вами, что называется, перегибы на местах. То есть до тех пор, пока это не произошло, губернаторы там области, в частности, да, Москвы, уже фактически готовили чрезвычайное положение, как я понимаю. После этого на утро премьер-министр заявляет о том, что, соответственно, очень разумные вещи делает мэр Москвы. И, в общем, его примеру, введению, собственно, такой самоизоляции по жесткой схеме, его примеру должны последовать и другие губернаторы в других регионах. И вот уже сообщается, что такие же режимы введены в Волгоградской области, Воронежской, Алтайский край, Кузбасс, Псковская область. То есть, в общем, пошли такие массовые, что называется, закрытия регионов. Но если посмотреть на количество больных в этих же самых областях, то, например, вот за последний день в той же самой Псковской области не заболел ни один человек.
И самое интересное, что оперативный штаб Москвы сегодня выступает таким ньюсмейкером, и они, собственно, выдают информацию не по Москве, а по всей стране. Вот и на их канале постоянно фигурируют все заболевшие по всей стране, и по ним, собственно, ориентируются в основном все новостные ленты. При том, что, скажем так, тот оперативный штаб, который создан при правительстве, он эту информацию вообще не выдает. То есть политика вот столицы и федеральных властей очень интересная. На этом фоне президент появляется тоже в эфире после Мишустина на следующий день после того, как Москва ввела свой карантин, и тоже заявляет о том, что, ну да, это, в общем, очень полезное дело, то, что делает Москва, и, в общем-то, нужно, конечно, соблюдать вот эти все веры. То есть такое ощущение, что он подыгрывает им. Вообще, у меня, еще раз повторюсь, что ситуация сейчас напоминает ГКЧПшную историю, то есть но она отличается, знаете, как любая трагедия, которая оборачивается фарсом. Значит, тогда была трагедия, и президент Горбачев отвалился, спрятался, то Путин совершенно не спрятался, а он находится в состоянии такого наблюдателя. Да? Он наблюдает, причем даже вот в последнем сообщении на сайте Кремля он проводит совещания с представителями своими в регионах, раздает им соответствующие распоряжения и указания. То есть при этом смотрит, знаете, как бы, да, свысока, со своей позиции на то, что делают регионалы. А регионалы, в свою очередь, играют, так сказать, по правилам, кто первый, вот в какой правильный поезд вскочит, тот и будет прав. Да? То есть они пытаются поймать вообще волну, вставать ли в одну очередь вместе с Собяниным, куда там первым же вскочил, например, мурманский губернатор, да? Ну, понятно, Московской области, или же, наоборот, держать дистанцию. Да? Поэтому, как, например, петербургский губернатор, потому что, ну, на мой взгляд, он выполнил как раз сегодня такую позицию выжидательную во многом выдерживать, потому что у нас, например, ну, как бы никакой информации там ни про какие пропуска, как в Москве, ни про какие QR-коды, ни про какие наблюдения, видео и слежку за теми, кто не выполняет там, значит, режим самоизоляции, у нас, по крайней мере, пока не звучит. Поэтому, ну, мне кажется, что сейчас, вот, пользуясь этой ситуацией, федеральные власти, в частности, ну, как условно назовем их там, пропутинские группы, да, они смотрят, да, а как себя будут вести власти региональные, которым явным образом дан намек, ну, не только региональные, но и федеральные министерства, которым дан намек, что, ребята, значит, все-таки мы приступаем к жесткой политике в отношении олигархов наших местных, современных, да, в частности, вот эти все намеки прозвучали в виде процентов, которые будут собираться с доходов и вывоза капитала и так далее, да, значит, вот. На что ожидается реакция от соответствующих группировок. И она, в общем-то, идет, потому что тот же самый экономический блок правительства сегодня вот буквально сообщил о том, что все-таки вот эти вот поставленные президентом задачи будут выполняться не сразу, не сейчас, не в 2021 году даже, а только в 2022 году эти налоги начнут собираться. Поэтому вот такая вот идет, значит, игра довольно интересная. И я думаю, что на фоне вот этой всей истории на самом деле сейчас идет, ну, скажем так, перестановка сил внутри властных элит. И, как мне кажется, вот в течение ближайших пару недель сложится новая конфигурация какая-то, которая даст нам, ну, понимание того, что нас ожидает. В любом случае, я точно понимаю, что до 12 числа ничего, значит, ни из какого карантина мы не выйдем, и, скорее всего, что он будет продлен. И история про ту же самую дистанционную работу школ, ту же самую, значит, ограниченность в работе малого бизнеса, очевидно, что это как минимум на месяц, а может быть и больше. Именно поэтому сегодняшние вот предложения, ну, которые прозвучали в заседании оперативного штаба у Мишустина, значит, прозвучала как раз вот эта вся история про экономику и про экономические меры поддержки малого бизнеса. Поэтому, ну, будем посмотреть. Вообще это довольно забавно, довольно интересно. Ну, это опять, это я еще раз повторю, я сейчас просто свои замечания какие-то записал ради того, чтобы просто потом к ним вернуться и посмотреть, а на самом деле был ли я прав.
Ни в коем случае не претендую на какую-то там аналитику серьезную, политическую. Просто такие, знаете, наблюдения обывателя, который сидит взаперти дома, ну и от нечего делать пишет вот такие вот блоги. До встречи, пока.